стучит, и ноги носят, и бродят мысли разные в балде. Душа, как ни верти, чего-то просит, помимо баб, напитков и т.д. В духовном я не смыслю ни бельмеса, но знаю, как бедняжку ублажить. Ей только бы услыхать, бросаться до Бернеса, а там, глядишь, и дальше можно жить. Певцы поют, и лабухи играют, творить кумиров, Боже, сохрани. Певцы, как мы, живут и умирают, мы только спеть не можем, как они. Мотивчик немудреный, 3 куплета, и счастлива безродная душа. И, может, в небесах воздастся им за это, а может, не воздастся ни шиша. Мне тоже предстоит довольно скоро отправиться в те дальние края, где ждут меня давно и Марк, и Жора, проверенные старые друзья. А здесь, на одичавшем белом свете, как в никуда ушедшее письмо, останутся мои продвинутые дети и будут слушать всякое дерьмо. А здесь, на одичавшем белом свете, как в никуда ушедшее письмо, останутся мои продвинутые дети и будут слушать всякое дерьмо.